Глеб Олегович, не было запрета КПСС, суд над КПСС был, но не совсем настоящий. Не было иллюстраций, не было никакой государственной оценки деятельности КГБ. Насколько все это повлияло на дальнейшие события? Многие считают, что если бы был запрет КПСС, то вообще вся политическая картина мира была бы другой. Другие были бы выборы, другие были бы итоги выборов, другой был бы вообще весь расклад сил в обществе. Или все это было просто невозможно в то время? Ну, говоря о прошлом, всегда опасно и забыть о том, что были варианты развития событий, и погрузиться слишком сильно в эти варианты, потому что вернуться обратно почти невозможно. Все состояло из вариантов. В 1993 году были совершенно другие варианты, как известно, кроме победы Ельцина. И сейчас, да, впрочем, и тогда, мне казалось, что победа слабой стороны лучше победы сильной. Просто она оставляет больше возможностей для, что ли, для плюрализма, для привыкания к плюрализму. Что касается идеи с иллюстрациями, которые в небольшом количестве, так сказать, что касается идеи иллюстрации, у которых было на самом деле очень мало сторонников, даже в среде демократов и даже в среде радикальных демократов, очень немногие ее хотели, то я думаю, что при победе этой идеи отстранение демократов произошло бы еще быстрее, потому что провести иллюстрации в такой стране, как Россия, можно было только способом грубой силы, которой тогда не было ни у кого, кроме известных советских учреждений силовых. Это такой один из мифов, которые бродят в машине нашего прошлого. Их несколько, он очень устойчив и абсолютно бессмысленен. Ведь я должен напомнить, что группа демократов, которая несколько лет перестройки как бы продвигала основную повестку, она не случайно выдвинула вперед Ельцина. Ельцин вовсе не был очевидным лидером демократов и мог им не стать. Они предпочли его, их аргументы я помню прекрасно. Нельзя допустить, чтобы во главе оказались радикальные антикоммунисты. Это очень опасно. Это приведет к революции. Так думал Попов, так думали многие тогдашние демократы. Собчак, безусловно, так думал. Просто не было сторонников у идеи какого-то радикального разрыва, юридического тем более, разрыва с прошлым. Ведь Ельцин победил как лидер обновленной советской власти, не будем забывать. Но ведь революция все равно случилась, по сути. Можно ведь то, что произошло в 1991 году, назвать революцией? Сегодня задним числом мы можем спрашивать, было ли это революцией или нет. Я считаю, что революция была возможной, но очень недолго, буквально несколько дней, 1-2 недели между последними днями августа и первыми неделями сентября 1991 года, когда власть действительно попала в руки интеллигенции. Но почти сразу люди, которые защитили Белый дом, они отдали эту власть.
Причем отдали не кому-то определенному, а, так сказать, всем, кто хочет. Они отдали ее анонимному аппарату власти. А для Ельцина он был безальтернативен, потому что иначе ему пришлось бы создавать какую-то новую власть. Он не знал и не собирался, почему этого делать. Я помню здание ЦК КПСС, я по ним много ходил осенью 91-го, зимой 91-го. Я был тогда директором информационного агентства, первого частного информационного агентства еще в Союзе, постфактум. Я свободно ходил тогда всюду, куда хотел. Это было очень интересно. Очень мало кабинетов были пустыми. Во всех кабинетах были люди, и никто не знал, кто они. И если бы проводить иллюстрацию, то ее проводили бы эти же самые люди из кабинетов, которых никто не знал. Тихие люди без имен. Ну, попытка суда над КПСС все-таки была, хотя сказать, что она была удачной, наверное, нельзя. Согласны ли вы с этим? И вообще расскажите, что это была за попытка и почему она не удалась? Когда мы спрашиваем о неудаче какого-то политического проекта, а суд над Компартией, конечно же, был политическим проектом, надо спрашивать, была ли у этого проекта конечная цель какая-то, какая-то задача. Ее не было. Если посмотреть тогдашнюю прессу, можно найти там широкий спектр взглядов на то, чем должен кончиться суд, но у тех, кто это организовывал, никаких взглядов не было. Они не собирались заводить процесс слишком далеко. Более того, они даже не собирались публиковать те данные, к которым впервые некоторые люди получили доступ. Я, например, в те дни видел довольно интересные вещи, например, стенограммы прослушки. У меня и у моего учителя, историка Михаила Гефтера. Это очень любопытные толстые тома сшитых стенограмм, которые перепечатывали, и они где-то там и сейчас, видимо, хранятся. Вот. Видел документы, тоже, кстати, прослушек в камерах жертв больших процессов. Они не публикованы до сих пор. Бухарина и других. Но это был очень важный момент. Но единственное, на самом деле, что было сделано в эти дни, не касалось КПСС реально. Это вот публикация части, очень небольшой части закрытых документов, политбюро и архивов. И то даже здесь общество не нажало, чтобы получить максимум. Это очень интересно. Не было максимальных требований, политически максимальных, публикаций всех материалов в закрытых архивах и тому подобное. И неплохие юристы, кстати, которые вели это со стороны Компартии, очень успешно разыграли свои карты. Строго говоря, решение было правовым. Они, рядовые коммунисты и организации, отказались отвечать за ЦК и Политбюро, и, в общем, они в какой-то степени были правы, потому что они ведь не имели никакого влияния и не могли их переизбирать. Я не думаю, что эта история имела действительно серьезную альтернативу тогда, в тех условиях.
Собственно говоря, я думаю, что принцип мог быть только один. Либо какая-то форма видоизмененного сохранения прежнего государства в урезанном виде, что и победило, переименованного, сокращенного, либо признание правовой лакуны между... Здесь возникает новый вопрос. Между какими годами? 17-м и 91-м? Между февралем 17-го и 91-м? Октябрем 17-го и 91-м? Или датой созыва учредительного собрания, разогнанного большевиками, и 91-м? Но как раз в это время готовилось заявление о том, что Российская Федерация, еще даже называвшаяся тогда, кстати, Российская Советская Федеративная Социалистическая Республика, это название еще сохранялось, является правопреемницей Союза, а правопреемница никак не может отказаться от всего наследства. В общем, это был и политический, и юридический казус, в котором общество и интеллигенция запутались и не решили его. А почему все-таки мы запутались, как вы говорите? Почему не получилось этот клубок распутать? Не было достаточной политической воли, потому что все считали, что мы уже проехали эту остановку, и все это уже не так важно. А ведь там в других странах запрет коммунистических организаций по типу денацификации все-таки произошел. То есть там невозможна была партия с названием коммунистическая. Я имею в виду в странах Восточной Европы. В странах Восточной Европы существовала очень удобная, инструментально удобная и политически удобная юридическая фикция. Мы были оккупированы. Хотя не со всеми странами это было так, как известно. Неважно. Это простой ход. Мы были оккупированы. Все, что происходило во время оккупации, юридически ничтожно. Россия не могла так сказать. Она не могла отказаться от советского прошлого не только юридически, но и во многом и символически, и эмоционально. Многие в те дни воспринимали происходящее как возвращение, оживление революции 1917 года. Совершенно нельзя было сказать, что это все преступное прошлое. Этого бы не понял никто. И Ельцин угадал, что, сказав это, он сам вынужден будет отойти в сторону. Скажите, пожалуйста, были ли в какой-то момент обсуждения проекта, ну что ли, возвращения к досоветской России, к досоветскому юридическому и правовому пространству? Ну, то есть не только флаг и гимн, а и какой-то возврат к той прежней российской государственности, как бы вот в статусе государства-продолжателя не Советского Союза, а имперской России. Такой проект существовал? Такой проект, так сказать, проект такой полной реституции государственной к 1917 году существовал тогда исключительно как интеллектуальная утопия у нескольких, наверное, людей. Но даже как идея, эта идея насторожила и
западных партнеров демократической власти, прежде всего Соединенные Штаты. Ведь получалось тогда, что некому платить долги. Получалось тогда, что возникает колоссальная, непонятная проблема советского ядерного потенциала. Чей он? Кому он принадлежит? А если он не может принадлежать никому, то как его отнять? Это, первым, конечно, главным паролем были советские долги. Тогда это я очень хорошо помню. И все американские государственные деятели, вели разговор именно о советских долгах и, конечно, о советском ядерном потенциале. Все очень боялись, что то и другое не найдет своего хозяина. Я думаю, что это такое прагматическое основание было главным в вопросе о том, возвращаться или не возвращаться к досоветскому прошлому. Да, какие-то законы о собственности, наверное, упростили бы дело, но ведь Российская империя так и не решила юридически вопрос о земельной собственности. Например, собственно, у нас не было того русского варианта, так сказать, беспартийного, неидеологического юридического кодекса, к которому можно было вернуться. И проблема реституции собственности извлекала всех демонов сразу. Просто люди теряли человеческий облик, когда начинали обсуждать эту тему. Даже по мелким поводам, каким-то смешным поводам у какого-то актера, Пороховщикова, нашелся дом, принадлежащий его семейству, кажется, деду, в Староконюшенном переулке. Боже, сколько было крика вокруг этого жалкого домишки, который Моссовет вернул ему широким жестом, потому что больше ничего никому не вернули. Нет, это был момент истины, когда общество, власть только предстояло создать, общество сказало: нет, мы не можем решить тех проблем, которые мы теперь обязаны решать. Давайте кто-нибудь в Кремле решайте эти вопросы. Все. Этот момент фактически конституировал, так сказать, единоличную монопольную власть в зародыше. Дальше она уже могла осторожно развиваться. Глеб Олегович, а на чьей стороне вы были во время событий осени, сентября-октября 1993 года? И как вы сейчас к этим событиям относитесь? Поменялось ли ваше мнение? И какое они оказали влияние на последующее развитие страны, на политические институты? В 1993 году и перед этим я был, безусловно, не на стороне ельцинской группы, которая, как для меня было очевидно, тогда боролась за монополию власти. То, что она это делала под флагом антикоммунизма, совершенно меня не очаровывало. Она явно не собиралась как-то ориентироваться на юридические, на власть права, на власть закона. Тогда я был на другой стороне, но, конечно, там почти не было людей, которые были бы мне симпатичны. Тогда шли очень быстрые перетоки между лагерями, и они тоже носили, в общем, достаточно
как бы такой безидейный характер, часто корыстный характер. Люди двигались в сторону силы. Вот. Ну и сами кровавые события, как я видел тогда и как знаю теперь, они были спровоцированы стороной кремлевской, безусловно. Вот. Каким образом? Многими образами. Во-первых, они с конца августа просто обсуждали силовые сценарии. Я это знал просто как директор агентства. Я имел достаточно близкие контакты, и у меня были даже там какие-то стенограммы. Тогда я к этому относился довольно тоже безответственно. Я считал, что это все игры. Но там были очень смешные вещи, они собирались. Кстати, там был один из сценариев, состоял в идее закрыть Белый дом и усыпить. Усыпить каким-то газом, значит, с баллонов, билетажа депутатов. Это было и смешно, а потом страшно. События на мосту, снайперы, история со снайперами, которые, во всяком случае, разъяснилось в одном отношении: ни один из этих снайперов не имел отношения к Белому дому. Что в тех условиях означает, что это, скорее всего, были люди из службы Коржакова, или связанные с ними. Вот. Я попал, кстати, под их обстрел у меня в районе моей редакции журнала «Век-20» «Мер», тогда в Леонтьевском переулке. Это очень неприятно — лежать мордой в лыжник. Понимаете, значит, в чем проблема? Это страшное событие само по себе, в котором участники, и особенно, конечно, участники со стороны власти, которая обязана, проявлять минимальную благопристойность, даже если она не правовая, вели себя очень плохо. Вели себя очень плохо, почти непрерывно, и по информации, которая сообщалась людям, и по призывам, которые запускались в массы, и потом по сокрытию масштаба реального жертв. Это тоже известно. Коррупция, кстати, коррупция силовиков началась именно в те дни, в яркой форме. Я знаю людей, которые развозили деньги танкистам, которые обстреливали Белый дом. Я потом с ними встретился в Кремле уже значительно позже. Они не были в восторге от того, что они тогда делали, но в общем, и не отказывались от этого. Конечно, это был поворотный пункт не только в том смысле, что Конституция перестала иметь значение основного закона. Та Конституция, которая была принята в 1993 году, после октябрьских событий, уже была литературным произведением в значительной степени. Она уже не воспринималась как основание государства. Основанием государства стало доминирование, достигнутое силой. Вопрос о власти был решен именно по-большевистски. И это и был учредительный момент нового государства. Потом от этого уже было невозможно отойти, и этот момент пытались, сперва прятать внутри, постараться забыть, переступить его. Кстати, не только Ельцин, и Путин тоже в начале, в первом президентстве пытался, выступать примирителем, перешагнуть через этот кровавый действительно рубец. В общем, это в конечном счете так и не удалось.
Так что можно говорить о том, что, как говорил покойный политический философ Дмитрий Фурман, что после 93-го ни одна власть уже не могла допустить искренне своего переизбрания, потому что она рисковала попасть под суд за 93-й год. Я думаю, этот простой мотив тоже существовал в 90-е годы, но не позднее, позднее вряд ли. Главное, что вот этот момент силы, и лучше всего, я думаю, его сформулировал Владимир Путин, тогда еще не президент, при одной из первых наших встреч, кстати, в Белом доме, а не в Кремле. Это было лето 1998 года, когда он, возражая мне, а я был сторонником введения чрезвычайного положения тогда, сказал, что чрезвычайное положение ввести может власть либо та, которую считают своей, либо та, которая выглядит страшной. Ну вот, в общем, второй вариант реализовался. Это какой год? Вполне это было лето 98 года. Он еще не был даже руководителем ФСБ. Обсуждались тоже способы, как укрепить правительство Кириенко. Это был период кризиса, очень серьезного кризиса власти. Вот. Но вот эта вот страшная власть, которая научилась, учится и продолжает учиться быть страшной, она ведет себя, конечно, из 93-го года. Ну, заканчивая эту тему, я, собственно, хотел все вот это у вас спросить, да, считаете ли вы этот расстрел или обстрел парламента поражением демократии, но, в общем, вы, наверное, на все уже ответили. Да, я в квалификации идеологической или правовой я стал бы уклоняться от любой формулы, потому что ситуация не была правовой, и у нее не было правового решения, но у нее были другие достойные решения. В частности, сорванные переговоры в Донском монастыре, в общем, несколько двусмысленная, но тоже интересная инициатива регионов, тогдашних Совета регионов, но бессмысленно называть это расстрелом парламента. Расстрелом парламента это событие стало потом, уже в редакции воспоминаний. А вы не считаете, что победа Белого дома со всеми персонажами, которые были на его стороне, Кашовым, Баркашовым, тогда означала бы угрозу гражданской войны? Угроза гражданской войны – это один из вреднейших мемов конца 80-х, начала 90-х годов. Я сам, каюсь, содействовал распространению этого мема и в ряде случаев действительно этого боялся. Сейчас я вижу, что ни в одном из случаев, когда мы запугивали сами себя этой угрозы гражданской войны реально не было. Были гражданские конфликты, в том числе с применением огнестрельного оружия, которое, конечно, надо было оккупировать. Были и вот совершенно невозможные вещи, как события октября 93 года, где власть в столице, в собственной столице, на самом деле, без всякой военной необходимости, расстреливала людей, которые не были аналогично вооружены. Не было танковой канонады с двух сторон, понимаете. Я думаю, что здесь была проблема нашего
более чем непонимание, как бы желание рассказать себе страшную сказку, желание переселиться в романтический мир, где вот продолжаются войны и сюжеты советского кино. Какая гражданская война? Не было угрозы гражданской войны ни в 91-м, ни в 93-м году. Там, что считать гражданской войной, предложение Дудаева помочь Ельцину, перебросив свои войска в Москву, или, так сказать, идиотский приказ, даже не приказ фактически Рудского, бомбить Кремль, хотя у него никаких бомбардировщиков, подчиняющихся ему, не было. А если говорить просто, то победа Верховного Совета, который, в отличие от исполнительной власти, не имел тогда вот силовой вертикали под собой реальной, надо считать предпочтительной, как победу слабой страны, которой неизбежно пришлось бы договариваться. Победи Белый дом, он на другой день должен был бы договариваться с регионами. И мы бы пришли, конечно, к модели договорной федерации, более договорной федерации, чем даже тот федеративный договор, который потом власть благополучно спрятала, отделила от Конституции. Даже это было сделано как бы в виде уловки. То есть на подпись Ельцину понесли Конституцию, в которой федеральный договор был вмонтирован, а когда эта папка пришла к Ельцину, там и был уже другой текст. Это такие маленькие тайны 93-го года. Кстати, вместе с этим из того же текста пропало священное право частной собственности. Оно тоже исчезло, где-то выпорхнуло в коридорах Кремля. Глеб Олегович, давайте перейдем тогда к 96-му году. Да. В 93-м году вы были в оппозиции к Ельцину, а в 96-м вы уже работали на его администрацию. Как это произошло? Что повлияло на ваше решение? В 93-м году и 94-м я был все-таки в том, что касалось моей политической позиции, публицист. Я писал статьи, публиковал их много, но в 94-м году мне стало казаться, что я, как диссидент в прошлом, не имею права просто писать. Значит, если я считаю неправильным то, что происходит, надо на это влиять. Как? Это был какой-то период поисков у меня, и он закончился в 95-м, не в 96-м, созданием фонда эффективной политики для проведения избирательных кампаний. Именно избирательная кампания показалась мне вот инструментом политики, потому что она устроена технологически и по известным процедурам. Тогда эти процедуры были известны, они не так сильно передергивались и подтасовывались, как сегодня. Но особенно на федеральном уровне, на региональном тоже было много чудес. Вот первая кампания 95-го года была оппозиционная. Фонд эффективной политики вел Лебедя и Конгресс русских общин. И именно в этой кампании возникло, в общем, две находки, которые потом
мы много раз использовали. Это, во-первых, соединение медийного с политическим, формирование таких, что ли, медийных нарративов, которые поддерживаются и видео, и средствами, и текстами, и, так сказать, сюжетами, которые люди могут пересказывать друг другу. И второе – это идеология. Тогда именно для «Лебедя» мы разработали такой микшированную идеологию фьюжн, объединявшую, так сказать, правое республиканство с государственничеством. Это разрабатывалось на социологической основе, потому что социологические опросы показывали, что исследования, не опросы, не рейтинги, тогда социология означала серьезные исследования, что вот не существует этого креста ценностей, который известен всей мировой социологии, значит, так сказать, более либерально, более прогосударственно, значит, так сказать, и лево-право в России не существует. И в России те же люди, которые выступают за либеральные ценности, а они тогда были консенсусом даже в коммунистическом электорате, как ни странно, они же требуют сильного государства, сильной власти. И вот так мы, так сказать, вывели такой искусственный геном такого либерального государственничества. С ним «Лебедь» пошел на выборы, «Лебедь» выиграл, а Конгресс, правда, проиграл, но мы не вели штабную кампанию, мы вели медийную чисто кампанию. И в ходе ее у меня стало меняться отношение к Ельцину. Я стал видеть, что мы не можем, что ли, опрокинуть существующий центр, потому что здесь почему? Я не отвечал на этот вопрос. Вместо этого, как вот у современных патриотов, а у меня в голове тут же включались вот такие тормоза. Распад России, гражданская война, значит, Россия в границах Московской области. Вот все эти мемы абсолютно ложные, если их додумать, проанализировать. Вот как возможен распад России? Ведь даже Чеченская республика, которая тогда реально вела войну и объявляла себя независимой республикой Ичкерии, реально не вышла из состава России, не собиралась реально выходить. И существовали на уровне там социальных выплат, сохранялись отношения и на уровне торговли, бизнеса. На самом деле не было возможности распада России. Мы ее придумали сами, мы пугали себя. Я был очень испуган войной в Чечне, и, собственно, она меня сделала как бы таким централистом, и затем ельцинистом. Я им был уже к концу 1995 года. А когда, так сказать, мои либеральные друзья стали отворачиваться от Ельцина, я в этом увидел повторение истории с Горбачевым. А сейчас они сделают из Ельцина Горбачева, прогонят его, найдут себе нового любимца, и мы опять будем стоять у разбитого корыта 1991 года. Вот так я тогда думал. Короче, я осенью, еще внутри кампании, идущей кампании «Лебедя», я стал заказывать, потому что я мог тогда это уже делать, заказывать социологические исследования по президентским выборам. И, кстати, я их заказывал, по-моему, в ЦИОМу и ФОМу я заказывал, к тогдашнему ВЦИОМу, тогдашнему фонду общественного мнения.
И там они показывали, что Ельцин безнадежен в первом туре, но оставшись один на один с любым из своих врагов, он выигрывает. Почему-то, да, еще было непонятно почему. Вот у меня мы создали группу, это был очень интересный момент, мы создали в конце 1995 года группу внутри фонда, которая разрабатывала концепцию, и в конце декабря я эту концепцию принес Юмашеву о том, что Ельцин, вопреки всему, что говорили, Ельцин избираем. Вот. Там есть если вам нужен сценарий, который мы тогда писали. Вот. И это было тогда момент тяжелый, переломный. Работать с Кремлем – это было западло. У нас в большинстве моих сотрудников ближайших, и мы даже решением правления дали 3 дня на обдумывание, кто, так сказать, кто хочет, кто может работать, кто хочет уйти. Вот. Ушел один человек только, а все остальные остались. А поясните, пожалуйста, почему? Что, собственно, в этих социологических опросах говорил вам о том, что Ельцин, оставшись один на один с любым из кандидатов, был избираем? То есть почему при почти нулевом рейтинге Ельцина, вот при таком жутком к нему отношении в тот момент уже, да, выбирая между Зюгановым и Ельциным, люди вдруг бы выбрали Ельцина? Власть. Это Только ответьте полное предложение, пожалуйста. Значит, собственно говоря, что мы обнаружили? Мы обнаружили, что существует более сильный комплекс, чем любые ценности сами по себе, и тем более, чем любые идеологические позиции. Это власть. Это ценностью является государственная власть, причем власть мирового уровня. То, что называлось в советское время сверхдержавой, некоторые называли империей, но главное, эта власть должна быть персонифицирована. Вот это важный момент. Он, кстати, не вечный. Часто говорят, что это какая-то архаическая норма, уходящая в глубину веков. В человеке все уходит в глубину веков, но этого, например, не было еще в 89-м, 88-м, 89-м году. Это стало нарастать с 90-го, я просто помню, как это происходило. Персонификация власти. Ну и самое такое краткая формула этой персонификации – это слова одной старушки коммунистической в фокус-группе, которая сказала, что, ну, конечно, я за коммунистов, а голосовать за кого будете? Ну, конечно, за Ельцина. А почему не за Зюганова? Так Ельцин же президент. Когда Зюганов будет президентом, я за него буду голосовать. Вот это в такой, я бы сказал, безгрешной чистоте, вот эта логика власти. И там еще был такой момент, который люди понимали, но не проговаривали. А Ельцин такое властное существо. Все понимали, что он просто так власть не отдаст, даже если проиграет выборы.
что здесь будет что-то большее, чем 93-й год, который был тогда еще совсем недавно. Его еще очень помнили. Вот этот страх, страх увидеть опять власть, которая не отдает власть, он был очень реальным фактором. Тогда он проявлялся, правда, косвенно так он не формулировался, он проявлялся в ответах на вопрос как раз ожидания гражданской войны, который тоже реально, так сказать, не был уж. В последнюю очередь можно было Зюганова заподозрить в желании развязать гражданскую войну. А власть могла, и люди это чувствовали. И здесь возникал вот такой тоже интересный своеобразный крест, когда он просто даже на бумаге мы его рисовали. Люди в большинстве были за Зюганова, президента Зюганова. Но отвечая на вопрос, кто, как вы думаете, победит, сперва небольшое число, потом все больше и больше говорил, победит Ельцин. И я помню момент, когда эти ножницы схлопнулись, когда количество людей, которые говорили, что победит Ельцин, стало большим, чем то, которое говорит, что мы будем голосовать за Зюганова. То есть они уже не верили в его победу. Значит, надо было эту шаткую конструкцию опрокинуть. Ее можно было уже опрокинуть. А многие говорят, что сам Зюганов не верил в свою победу и вовсе не собирался становиться президентом, и даже в каком-то смысле боялся этой победы. По вашему мнению, сам Зюганов и Компартия верили, что они все-таки придут к власти через выборы? Насколько они по-настоящему боролись за это, что ли? КПРФ в 1996 году боролась за победу, несомненно. Но у них было какое-то очень странное представление о происходящем. И я думаю, что вот эта нечеткость их политического мышления, причем нарочитая, потому что они же создавали вообще удивительный микс из каких-то из остатков коммунистической идеологии, включая туда национализм, включая туда, значит, монархизм. Это уже была деструктивная, на самом деле, самодеструктивная стратегия. Она была очень странной. Ну, я думаю, что они верили в то, что могут победить, но эта вера все более была верой на авось. Ну, а вдруг? И, в общем-то говоря, так тоже можно. Это тоже стратегия, потому что ведь действительно они чуть-чуть именно так не победили, потому что у Ельцина был инфаркт. Если бы это стало известно, то все ухищрения рухнули бы просто. Но я думаю, что тогда решение вопроса о власти перешло бы в какую-то другую сферу. Трудно сказать, в какую. Я не хочу задним числом запугивать и думаю, что не надо запугивать. Все-таки, я думаю, до конца 90-х годов при любом коллапсе центральной власти регионы бы создали центральную власть, которая, конечно, была бы более договорной, а значит и потенциально более демократической. Но тогда я этого не хотел. Глеб Олегович, ну вот вы были внутри процесса, вы работали на предвыборный штаб, проводили исследования, писали справки, разрабатывали идеологию. Как вы сейчас относитесь к такому вот распространенному в обществе мнению о том, что выборы были нечестными, недемократическими, использовали административный рычаг и так далее? Выборы 1996 года были, так сказать, все еще в модели демократических выборов посткоммунистических стран с чудовищным количеством нарушений.
О да, но это были нарушения, сводились к, так сказать, использованию, раздвижению рамок процедур. То есть люди старались играть внутри этих процедур. Они не отменяли процедур, они не снимали друг друга и, конечно, не использовались. Не использовались там современные средства простые, там взять и всех арестовать просто, значит, всех противников, вот, а объявить свою победу. Этот вариант, в общем-то говоря, у Ельцина был, наверное. Значит, это был как раз хороший способ, я думаю, спровоцировать, значит, гражданскую войну. И к этому способу у Коржаков, который, конечно, был таким черным гением Ельцина. И при этом он просто на самом деле не понимал, что можно, потому что у него, конечно, ведь не было, тогда еще не было никакого единства в силовых структурах. И, конечно, они бы раскололись, если бы произошло что-то подобное. Нет, это были выборы. Выборы 1996 года – это были выборы с большим количеством нарушений с обоих сторон. Конечно, со стороны власти их было больше, и они были более консолидированы, потому что мы не рассматривали вообще вариант проигрыша. Варианта проигрыша для нас не было. Это была война. Мы мыслили войной, но электоральной войной. Мы хотели победить в рамках электоральных процедур. А что это значило? При том, что контроль на уровне регионов был не у федерального центра. Существовал красный пояс. Это была очень серьезная реальность. И разгром красного пояса произошел почти на 10 лет позже. Он происходил, и это была задача уже выборов аж 2003-2004 года. Но он тогда существовал, то есть регионы, где-то около 15 регионов, которые просто контролировались членами КПРФ. А тогда это означало очень высокую, скажем так, степень контроля над избирательным процессом. Ведь даже бюллетени не нумеровались еще, печатались в регионах. Поэтому в чем вообще был возможный выигрыш? Хозяева регионов должны были поверить в то, что Ельцин побеждает, потому что они его списали в конце 1995 года, после парламентских выборов, после поражения фактически, значит, партии власти и победы коммунистов. И надо было... Камера идет? Идет пока. Переговорите, пожалуйста, последнюю фразу. Да. Выборы происходили одновременно в виртуальном мире, в, так сказать, информационном пространстве, политическом пространстве Российской Федерации, но это пространство тогда было очень фрагментировано. Каждый регион имел того или иного хозяина, и немногие из них автоматически подчинялись президенту, а некоторые вообще не подчинялись. Значит, задача состояла в чем? Задача состояла в том, чтобы убедить не только избирателей, но и их боссов, если угодно, местных, в том, что Ельцин действительно побеждает. Это было трудной задачей. И то, что делалось в средствах массовой информации, было ориентировано не только на избирателя, а иногда, может быть, я думаю, и не столько на избирателя, сколько на этот премиальный тогдашний класс,
крепких хозяйственников, тяжеловесов, людей, у которых у всех был, все еще был партийный билет КПСС, независимо от того, говорили они об этом или нет. Поэтому создавалась вот такая атмосфера предрешенности. Вот задача была в том, чтобы создать атмосферу предрешенности, или как потом мы стали говорить, безальтернативности. Ельцин уже побеждает. Вот эта антикоммунистическая кампания, проводившаяся в каких-то иногда ужасных формах, ужасных по, значит, так сказать, хулиганской стилистике, абсолютно, она тоже не столько антикоммунистически настраивала избирателя. Тот, кто был антикоммунист, тот им остался. Кто был коммунист, не мог стать антикоммунистом благодаря, значит, сказать, газете «Не дай бог». Но она создавала ощущение контроля среды, контроля публичного пространства. Наш фонд ведь не только писал сценарии и так далее. Там у нас был сектор медиа, кроме телевидения, то есть печатных медиа, региональные прессы, центральные прессы, там, радио и так далее, и контрпропаганды. Вот. И мы реально ведь делали какие-то, изготовляли какие-то фейковые газеты КПРФ. Вот. И азарт был такой, что я сам вот там клеил фейковые антикоммунистические листовки. Вот недавно в ватнике нашел вот такую. Вот. Отпечатаны они были в Финляндии. Значит, якобы коммунистическая листовка наклеилась на дома о том, что, значит, дом будет национализирован, значит, сказать, или магазин будет национализирован после, значит, победы коммунистов. Это было какое-то состояние безумия. Но вообще в Москве было ощущение как бы нормального беспредела. То есть в Москве можно все. Не было ощущения, что чего-то нельзя. Но насилие не применялось. Вот что интересно. Насилие не применялось. Я специально смотрел в 93-м и в 96-м годах. Ни один ларек не был разгромлен. Ни один ларек. Это очень интересно. А ведь при этом отношение к собственникам, к буржуазии было очень плохим. Но никаких поджогов, ничего не было. То есть люди на самом деле жили в каком-то двойственном мире. Они признавали и не признавали эту новую реальность. Значит, надо было их вывести к принципу реальности и связать его с Ельциным. А с Ельциным не просто как каким-то жестоким хозяином, а как меценатом, как президентом-чудотворцем. Да, он стар, он уходит, и уходя он оставит вам страну, он будет делать вам подарки. Вы хотите, так сказать, Красное Знамя? Пожалуйста, вот он в прямом эфире. Ельцин возвращает Красное Знамя там, для армии. Вы хотите союза? В прямом эфире Ельцин подписывает с Лукашенко союз России и Беларуси. Он даже поначалу, по-моему, назывался СССР. Вы хотите конца войны в Чечне? Вот Ельцин в Чечне прямо на броне танка подписывает указ о прекращении войны. Вот прекрасные вещи. Это все подарки, это эмоциональные подарки. Изобретались такие маленькие такие штучки, которые изобретают во всех компаниях мира. Там, допустим, Ельцин идет в метро, и чтобы ехать
на поезде. И поскольку он предупрежден, значит, подходит к турникетам, но все собираются пройти мимо турникета, а он нет, сюда. А они же все без мелочи. Все эти люди, которые идут с ним, они все без мелочи, а у него в кармане пятачок там или сколько там было, он бросает монетку. Вот такие штуки. Это, конечно, это просто хитрости предвыборные, гэги. Иногда это на грани, в общем, фола. Использовали этих гадателей, гадалок, звездочетов. Я писал их прогнозы. Это все было отчасти весело, потому что это состояние драки. Но, конечно, в этом очень мало было демократического, прямо скажем. И вот в итоге он со страшным скрипом победил. И понятно, что победа во втором туре, то, что в первом он догнал Зюганова, почти догнал, это был серьезный сигнал региональным боссам. Будьте осторожны. Они во втором туре заняли уже в основном проельцинскую позицию. Ну, это и известные какие-то удивительные сальто-мортали, там Татарстан, Башкирия. Но, повторяю, я думаю, что в целом Ельцин вырвал свою победу сравнительно честно. Сравнительно честно – это русское понятие. Глеб Олегович, ну тогда последний вопрос о выборах. Сейчас уже вот 20 с лишним лет спустя нынешние либералы, демократы, даже многие из тех, кто в то время были за Ельцина, говорят о том, что эти выборы, вернее, то, как они проводились, оказало в дальнейшем негативное влияние на развитие российских политических институтов. Ну, в том числе и прессы, которая превратилась, ну, в такой инструмент для решения политических задач. Вы согласны с этим? Выборы 1996 года имели огромное значение не столько избранием Ельцина, сколько созданием машины. Машины, которая дальше нуждалась в новых задачах. Фактически возникла интегрированная машина, которая может применять в любой момент все виды информационных и пропагандистских воздействий для решения политических задач. То, что мы называли медиаполитикой или медиаполитическим инструментом. Да, это возникает в 1996 году. И я думаю, это было бы сохранено сразу, если бы крупный бизнес, который финансировал все это, не дал задний ход, потому что он раскололся. Потому что возник вопрос, а чья это будет машина? Гусинский прямо сказал, прекрасная идея, дайте ее мне. А если она будет не моей, то ее не будет. Он был прав, потому что кому бы ни попала такая возможность от имени власти, используя ресурсы власти, информационные ресурсы, и объединяя все это решать любые задачи, конечно бы он злоупотребил этим. Но этот процесс был отложен, скажем так, до следующего десятилетия, но машина совершенствовалась, ее не демонтировали. Она, так сказать, получила, что ли, такой центр в администрации президента, даже одно время называлось это Управление информационной политики.
Реально она строилась, развивалась, ее значение росло, хотя сама власть тогда была довольно слаба, а крупный бизнес вел войны друг с другом, и плюралистическая все-таки атмосфера мешала консолидировать все эти ресурсы, что мне не нравилось тогда. Я был полон желания увидеть, так сказать, наш манхэттенский проект, как я это называл, русский манхэттенский проект в действии. Я хотел испытания бомбы. А почему? Ну, это отчасти ведь значит, желание достроить машину – это такая технологическая страсть. Ведь в ней появились такие новые блоки, как, например, календарное прогнозирование. Оказалось, что если нанести на календарь все известные, значит, даты, не только те, которые объявлены, а те, которые предполагаются в силу там, цикла, вплоть до публикации документов, этих самых документов акционерных обществ, все, то возникает возможность видеть следующие недели. А видя следующие недели, ты можешь что-то выстраивать. И там, например, мы по просьбе, естественно, администрации подбирали оптимальное время для операции на сердце Ельцина. И этот график у меня где-то есть, где окна, так сказать, относительно политические, естественно, информационно-политические окна относительного покоя, такие, где менее опасно, окна снижения риска политических для операции. Но, повторяю, я, войдя в эту работу построения такого мощного комплекса, именно влияния политики, воздействия, что-то такое ведь возникло, наверное, в такой форме впервые после этой ленинской игрушки из партии большевиков. Она же тоже строилась именно как механизм изолированный, который может решать задачи, не будучи связан с окружающей средой, независимо от ее поведения. Вот. Мне хотелось это довести. Ну, и у нас была цель. Она была заявлена в том же 96-м году. Борис Николаевич уходит по концу второго срока. И надо, чтобы государство не ушло вместе с ним. Значит, мы готовим то, что потом стало называться проектом «Преемник». Тогда это так не называлось. Потому что речь шла о преемстве, а не о преемнике. Мы понимали, что никакой человек сам по себе не решает проблемы. Надо создать возможность, так сказать, контроля в момент перехода. И вот эту машину, гипермашину такого контроля мы строили и до 99-го года. А скажите, а почему ни один премьер, вице-премьер, в общем, ни один из тех людей, которые рассматривались Ельциным на роль преемника в тот момент, то есть, ну, я имею в виду до появления Путина, там Черномырдин, Кириенко, Примаков, Степашин, Немцов до какого-то времени, ни один из них так и не смог приобрести, ну что ли, достаточного политического веса. В чем была причина? Победила какая-то концепция жесткой руки, про которую тогда много говорили. То есть концепция русского Пиночета.
Нет, не было такой идеи. Идея русского Пиночета, она была известна в нашем кругу, да и мне, наверное, с конца 80-х годов, потому что я как раз был близок с группой молодых гайдаровских ребят, которые даже ездили к Пиночету знакомиться. Тогда у меня это никогда не вызывало обольщения, и речь не шла о русском Пиночете. Речь не шла о каком-то силовом влиянии. Там было глупо с точки зрения Ельцина в 1996 году, не пойдя на чрезвычайные меры, на чрезвычайное решение проблемы власти, пойти при уходе на чрезвычайные меры. Но от него именно этого ждали. Вся страна, как известно, особенно после 1996 года, ждала от Ельцина, как тогда говорили, яростных попыток цепляться за власть, цепляться за Кремль. Эта ошибка, она дорого стоила оппозиции. Мы ее использовали, потому что это, конечно, было ложное представление о противнике, оно всегда идет на пользу противника. Речь шла о другом. Речь шла о том, что, как мы догадывались, мы не говорили это вслух, что на самом деле премьер – это ведь управляющий хозяйством. Это не премьер, не выстроена регулярная институциональная власть, и ее не строят. Поэтому премьер фактически превращается в претендента на ауру Кремля. И каждый из премьеров неизбежно в эту сторону начинал двигаться. Ельцин вел игру с премьерами постоянно, и не только с премьерами. Не было года, я не помню года, когда бы не появлялась с его стороны во время поездок или иначе там 1, 2, 3 новых кандидатуры. Он любил сказать, там, как он сказал, иногда там Титову, иногда Яцкову, губернаторам говорил: ну, ты понимаешь, что ты будешь президентом. Все. Значит, с этого момента он получал ключ к человеку. Значит, тот становился менее опасным политически, более покладистым. И это была его игра. Это обычная, вообще-то, на самом деле, игра нередкая среди политических лидеров государств. И нельзя сказать, что Ельцин не хотел, чтобы какой-то из премьеров стал президентом. Он совершенно определенно, так сказать, в какой-то момент, не захотев видеть Черномырдина следующим кандидатом, он подвел под него подкоп в виде Чубайса с Немцовым, где Немцов был почти официально заявлен преемником. Почти официально. И Немцов в первое время его радовал. Он укреплялся так быстро, рейтинг его президентский рос. И был момент, когда я просто не верил своим глазам, это я помню хорошо, это июнь 1997 года, когда Немцов стал побеждать Зюганова внутри коммунистического электората. Он опережал Зюганова среди коммунистов. Это был большой успех. Ну, как известно, он кончился, так сказать, с возникновением фронта врагов, которые политически утопили Немцова. Так вот, это не проблема Ельцина. Ельцин, с одной стороны, понимал, что он управляет какой-то не вполне государственной властью. И когда он говорил под камеру, говорил: не знаю, кому передать страну.
Это, это вообще не речь, так сказать, избранного главы государства демократически конституционного, а он именно так мыслил. Кому передать страну? Значит, с другой стороны, у него не было идеи какой-то личной вот экспектации при этом. Он искренне хотел решить проблему так, чтобы дальше не приходилось прибегать к таким вещам, как 93-й год. Он ведь очень сильно потом страдал. Это была травма, которая внутри него росла. И 91-й, и 93-й год. Это были травмы, которые он реально скрывал, но они внутри него росли. Он чувствовал вину. И он хотел вывести процесс в регулярное конституционное русло. И искал человека, который поймет этот проект, сможет это сделать. Он ведь долго верил интеллигенции. Разуверился в интеллигенции Борис Николаевич только, по-моему, в августе 98-го года, когда, так сказать, произошел дефолт и в каком-то смысле крушение его старой стратегии. У него возникло недоверие к кругу тех, с кем он работал, и он вынужден был отступить, а он ненавидел отступать, он вынужден был утвердить премьером Примакова, и вдруг Примаков стал превращаться в следующего президента, хотя вроде ничего такого не делал. Он просто был довольно успешный для того момента премьер. Но люди стали видеть в нем что-то большее. И это, я думаю, замкнуло вот его какое-то изначальное несчастье отношений с премьерами. Вообще, это ведь проблема старая русская. В России же не было правительства как института. В империи только, наверное, Столыпинское правительство. Ни до, ни после него правительство не было автономным институтом. А в Советском Союзе тем более это было невозможно. Вот он искал и не нашел. Вот эта власть, которая в августе 91-го года как бы появилась внутри Кремля, нерасчлененная, потенциально монопольная, которая обрастала успехами, 96-й год был успехом, инструментами, смышленными людьми вокруг, там, типа там, того же там, Миши Лесина. Вот, и это были люди, которых Ельцин не боялся, потому что они точно никогда не претендовали на политику, на власть. Я тоже никогда не претендовал на, значит, на то, чтобы играть какую-то политическую игру. Вот. А премьеры претендовали, но у них за ними не было как бы политической силы. За ними были регионы, у которых была у каждого своя игра, и они все сидели в Совете Федерации и утверждали законы, которые приходили из Государственной Думы, враждебные президенту. Это была такая, ну, почти безнадежная для управления, для выстраивания регулярного управления ситуацией. Вот предполагалось целью проекта «Преемник», что будет решена именно эта проблема, что будет создана новая регулярная власть, не Пиночет, не диктатор. Ельцин бы не допустил диктатора, человека, в котором он чувствует диктатора. Нет, он хотел создать уже такую регулярно работающую на автомате государственную власть, конституционную власть, которая оставит позади старые
так сказать, старые шрамы, старые расковы и оставить позади его. Это, конечно, благородная задача, но она была политически опасной, как мы выяснили. Давайте немного поговорим про вот этот последний ельцинский год. Расскажите, что происходило в этом 99 году? Зачем и кто создал единство? Насколько на самом деле это был проект Березовского, нацеленный на то, чтобы вот так на скорую руку организовать для Путина какую-то свою партию? И еще почему Примаков и Лужков, которые создали Отечество и в альянс, в которых многие верили, почему они не пошли на выборы 2000 года? Ну, в 1999 году, когда проблема выборов в начале года стала уже абсолютно настоятельной, и вся политика стала разворачиваться в сторону президентских выборов, а они шли прямо за думскими выборами. В декабре 1999-го думские, и сразу же с января идет президентская кампания. Эталоном был 96-й год, причем для всех. И команда, можно сказать, команда 96-го года раскололась на две команды, каждая из которых собиралась провести выборы в целом по модели 96-го года сначала. То есть консолидации медийных ресурсов, кинжальной пропагандистской, политической, идеологической кампании. А различие было в опоре. Значит, так сказать, НТВ Гусинского сомкнулась с группой сильных губернаторов, которые реально, конечно, возглавляли тогда Лужков в Москве и Яковлев в Петербурге. Ну и, конечно, лидеры национальных республик, это, безусловно, Шаймиев и другие. Это была очень мощная сила. А Кремль в отношении политической базы был раздет. В отношении реальных ресурсов он был значительно слабее. У него не было надежной опоры в регионах, потому что даже те губернаторы, которые обещали поддержку, несомненно бы отозвали свою оферту в случае, если бы он стал проигрывать. А он выглядел проигрывающим. Ельцин в 1999 году выглядел проигрывающим. Тем более, что все ждали каких-то эксцессов от него, лихорадочных попыток отменить выборы, перенести выборы, задержаться в Кремле, и это был бы проигрыш. Пресса была скорее анти-ельцинская, чем про. В основном до начала противостояния жесткого. Единственное, что пресса смущало, это Примаков. Примакова журналисты федеральные не любили, а он не любил журналистов. И не стеснялся это показывать. Это было глупо с его стороны. Вот и опасностью было нечто другое тогда. Опасностью было то, что развалится сама, собственно, президентская вертикаль, тем более, что ее не было, и неизвестно, где она заканчивалась вообще. То есть всякий раз всякое действие, которое не было информационным, которое не было медиаполитическим, как мы говорили, каждое действие было под вопросом. Любой закон в Думе
требовал создавать филигранную и отчасти беспринципную коалицию. Значит, кому-то что-то обещали, кому-то платили, значит, кого-то, значит, присоединяли на ненависти к другому лидеру. Но это, в общем, отчасти работало. То есть только таким образом Ельцин ушел от создания комиссии по импичменту, от голосования по импичменту весной 1999 года. И таким же образом он смог свергнув Примакова, назначить новое правительство. Но никто не ждал, что это правительство будет. То есть борьба не шла за правительство. Это очень интересно, что уже никто не интересовался правительством после ухода Черномырдиной, Немцова и Примакова. Правительство перестало быть призом президентским. И это была еще одна ошибка оппозиции. Она поэтому легко сравнительно голосовала за ельцинские кандидатуры, потому что считала, что это все на несколько месяцев. Ну, пусть побалуется. Но вот я думаю, что перелом произошел, конечно, при последнем кудета в администрации президента в марте 1999 года, когда Ельцин сделал Волошина главой администрации. И одновременно ряд людей ушел. Ряд сильных, так сказать, раньше лидеров администрации ушел из администрации. Некоторые ушли во враждебный лагерь. Это был раскол. Правительство здесь было одной из моделей. Вот когда мы говорим сегодня про какие-то партии 1999 года, правительство, какие-то проекты, надо помнить, что тогда не было ясного понимания, как спастись, потому что Кремль видел перед собой надвигающийся бульдозер больших регионов, которые он не мог расколоть, у него не было сил проникнуть в них. Они контролировались боссами региональными. Что можно было противопоставить? Другую региональную коалицию невозможно, да Ельцин и не хотел. Значит, уже с конца 90-х годов выяснилось, что при отсутствии политических средств приходится полагаться на медиаполитические. И началось построение вот таких разной силы, разной величины проектов, партий проектов. Кстати, почему вообще возможно это было? Потому что, заметьте, ни одна из думских партий тогда не имела бесспорного президентского предложения в 1999 году. Ни фавориты Примаков, Ушков не принадлежали к партии. И вот партия Единства была одним из нескольких проектов предвыборных, это осознавалось очень ясно. Таким же предвыборным проектом был Союз правых сил, тогда более мощным, конечно, чем Единство. Вот, был еще ряд предвыборных проектов. Был предвыборный проект этого Черномырдина не с Кириенко, Черномырдина с Рыжковым. Единство вообще ничем не отличалось, кроме одного. Это был полностью контролируемый Борисом Абрамовичем Березовским политический проект, а Березовский был на стороне Кремля, значит, мы здесь могли не опасаться удара в спину. Но внимание к нему очень долго не обращалось, пока
возникли новые ножницы. Быстрый рост рейтинга Путина, который, кстати, начался не сразу, а только через месяц после его назначения, примерно с второй половины сентября, делал его все более сильной президентской кандидатурой, а впереди были думские выборы. А на думских выборах побеждала, бесспорно, как выглядело это, коммунисты и партия Отечества «Вся Россия». То есть возникал, намечался новый конфликт. В случае победы Путина он имел бы перед собой абсолютно враждебную и сильную Думу. И вот одна из редких гениальных идей, которые абсолютно простые. Понимаете, гениальные идеи, они абсолютно простые и банальны. Просто их не видишь, пока не поймешь. Вдруг в октябре пришла идея в голову, что поженить Путина на единственное, ничего другого просто не было. Если бы Союз правых сил имел очень сильный идеологический хвост и не вязавшийся с стратегией кампании. Стратегия была такая надпартийная. И единство, которое было абсолютно ничем, не имело фактически никакой идеологии и имело там на тот момент, по-моему, 5%, неуверенных 4-5%, было неизвестно, пройдет ли оно в Думу. А вот, так сказать, было очень удобно для этого. Но уже у нас была вера, что получится, это я помню. Но мы не ожидали, что получится в такой степени, конечно, потому что это был конец ноября. Оставалось 3 недели до выборов. Путин появился с Шойгу, лидером первой тройки единства, на телевидении на 5 минут, похлопал его по плечу, и партия утроила свою поддержку. Этого совершенно нельзя было предполагать. Понимаете, таких вещей не было раньше. Мы ожидали плюса, но не такого. И для Ельцина этим выборы были закончены, на самом деле. Именно на думских выборах он принимает окончательное решение по пункту, который был в сценарии нашем, моем с самого начала, но как маловероятная возможность досрочного ухода. А тут он просто после 14, кажется, декабря он уже принимает решение, что это можно сделать. Вот, поэтому здесь возникает такая правоцентристская, тогда напомню, что уже забыто, правоцентристская сила единства или медведь, которая рассматривалась просто как партия Путина. Потом это словосочетание нас уже не оставит никогда. Глеб Олегович, на протяжении всего президентского срока Ельцина, даже после 1993 года, у Ельцина была все-таки оппозиционная дума, причем резко оппозиционная дума, которая то и дело пыталась объявить ему импичмент. Почему все-таки дума не стала оппозиционной после выборов 1999 года? Почему Отечество перешло на сторону Путина так быстро? Почему они сами отказались от выборов? Обычно ответ у всех один и тот же. Путин был очень силен. Расскажите, согласны ли вы с этим, и если да, то что это значит? В чем в этот период заключалась сила Путина? Выборы осени 1999 года создали новую коалицию избирателей. Они сломали прежнюю, уже на самом деле подточенную и бесперспективную структуру электоратов, которая была до того времени. Они уже в 1996 году, эти электораты, коммунистический, как там тогда говорили, центристский был электорат, правый, провластный был, но он был небольшой,
Они были, но они уже тогда расплывались, и мы их могли монтировать один с другим. А в 1999 году этот взрыв популярности Путина, надо называть это электоральная популярность. Его выбрали люди, они как бы сделали выбор еще до выборов. И первая возможность проголосовать за него электорально была у них на думских выборах. И слово «безальтернативный Путин» появилось, должен вам сказать, из враждебного лагеря. Оно было одним из мемов тогдашней антипутинской, как ни странно, пропаганды осенью 1999 года, когда Путин вовсе не был безальтернативен. Он шел вровень, он начал опережать Примакова, я уже даже не помню, очень поздно. Очень поздно. Он быстро взлетел, но он долго шел в хвосте Примакова и Лужкова. И только к декабрю он их догнал. Значит, а что такое электоральное преимущество? Это значит, что в стране, где губернаторов выбирают люди, которые выступают за Путина, не проголосуют за губернатора, который выступает против. То есть здесь возникло ощущение у противников, а противники долго сохранялись на местах. Губернатор Яковлев держал свой бастион в Питере еще несколько лет. Но у них было уже ощущение, что перед ними такая, ну, что ли, народная масса. Они не решались бросить ей вызов. Кстати, неизвестно, что произошло бы, если бы кто-то бросил его. Но, конечно, его не мог бросить просто какой-то одинокий, изолированный политик. Надо было создавать сильную коалицию. Я боялся, я писал записки о том, что теперь, когда есть такой центр силы, как Путин, то возникает такая позиция, возможная позиция того, кто бросает ему вызов. Вот это просто пустое место. На это пустое место может выйти, в принципе, почти кто угодно, и он что-то получит, бросив вызов. Он покажет, что тот, кто бросает вызов силе, он сам в какой-то степени сила. Но никто не решался. Это очень интересный момент. Создание первой думской, так сказать, даже не коалиции еще, а временного союза по распределению комитетов и так далее, это, конечно, достижение Волошинской администрации президента, достигнуто, в общем, такой филигранной работой с лидерами фракций, с каждым из них. Тогда речь шла еще не о новой роли Думы, а о том, чтобы убрать фактор губернаторов, которые сохраняли, в принципе, возможность бросить вызов, в том числе консолидированно. Я думаю, что если бы они консолидированно бросили вызов, то как минимум возникла бы какая-то постоянная альтернатива. Партии уже не могли быть альтернативой. И тогда процесс пошел по двум направлениям. С одной стороны, создается партия власти, абсолютно такая безидеологическая на самом деле, из остатков всех разбитых оппозиций. Вот. Это, конечно, был еще и способ уйти от союза с Союзом правых сил, избавиться от зависимости от него или от яблока
потому что прежде приходилось коалиции строить более сложным образом. А с другой стороны, в кратчайшие сроки проводятся конституционные законы, лишающие Совет Федерации какого-либо значения. Это, это было сделано ошеломляюще быстро, и, наверное, только тогда это могло быть сделано, потому что позже они бы очнулись. Работа над этим началась сразу после того, как Ельцин ушел, и президентская кампания перешла действительно в такой уже полубезальтернативный формат. Путин побеждал в любом случае, хотя бы во втором туре он точно побеждал. А Совет Федерации был на месте. И задачей было вот немедленное обнуление, что ли, этого политического, что ли, такого материка. То есть тогда губернаторы не решили создавать коалицию? Не решились, потому что перед ними все думские партии были за, на самом деле, потому что губернаторы не озаботились ведь в свое время лояльной работой с политическими партиями. Они либо создавали партии под себя, местные какие-то, которые оказались ничтожны на федеральном уровне, вот, либо просто там подкупали местные партийные организации, отрывали их от федеральных структур. То есть как бы вот коалиция за то, чтобы лишить губернаторов власти в Думе, в федеральном собрании, включала всех слева направо, от коммунистов до яблока, почти всех. Что они могли сделать? Выставить свои региональные партии вряд ли. Они должны были прямо через месяц-два, это же был май-июнь, только инаугурация Путина только прошла. Они должны были бросить ему вызов, у них не было воли. А на это им было страшно. Но они спорили, я прекрасно помню, тогда я начинаю выступать, в общем, уже как публичное лицо, и там я помню споры с Федоровым, значит, губернатором, и с другими. Они пытались спорить, но то, что их фронтменом оказался Борис Березовский, это тоже не усиливало их позицию. Глеб Олегович, еще буквально пару вопросов, таких более обобщающих, Давайте. если не возражаете. Да. Ну, собственно, про итоги 90-х. Каково, по вашему мнению, значение этого времени для России? Какова судьба политического наследия Ельцина? Кем он войдет в историю? Ну, и если можно, пару слов о самом Ельцине, о том, как вы оцениваете его роль как президента с высоты сегодняшнего дня. В русской истории и в русском политическом процессе скрытые параметры влияния часто более важны, чем явные. Конечно же, Горбачевский период и 90-е годы, их надо рассматривать отдельно. Это два таких важных, что ли, континента, две Атлантиды, которые затонули, но оказывают влияние до сих пор на происходящее. 90-е годы – это были, конечно, годы развилки. Страна могла двинуться в очень разных направлениях, и проблема была в том, что
ее политический класс и ее интеллигенция очень бедно описывала эти направления. Наш политический язык был страшно беден. И условные картины, которые мы рисовали, да еще к тому же с использованием западных прецедентов, которые не являлись прецедентами для слишком большой страны, которая слишком долго была искусственным государством. Мешало просто, я бы сказал, даже какой-то компактной группе лидеров политических 90-х годов сесть и обсудить варианты, рассмотреть варианты. Их надо было рассмотреть, а их не рассматривали. Все говорили все время о власти. Слово «вертикаль власти» превратилось в формулу еще в середине 90-х. Когда же придет эта власть? Когда придет вертикаль власти? Ельцин был крупнее этого, но как политическая фигура он был без языка. У него не было политической речи. И он и сам ее не успел развить, и ему не помогали ее развить. Правительство разговаривало с ним на языке канцелярита, интеллигенция на языке, который был не вполне его языком, а языком метафор и романтических грез. У нас не было вот круга. Камера идет? Идет поток. Ельцин был мощной властной фигурой, победителем в своем представлении, неоднократно, несколько раз побеждавшим своих врагов в опасных схватках, и он хотел уйти непобежденным. У него не было проекта России. И Конституцию, честно говоря, он считал хорошим документом, но отнюдь нереальным проектом России. Поэтому он и искал человека, которому можно передать, а не силу общественную и политическую, которую надо сформировать и которая может быть хранителем Конституции. Но он был чем-то большим. В истории ведь важны не только политики. Он воплотил какую-то удивительную, невероятную и опасную русскую мечту о жизни без государства. Ее можно найти в русских сказках. И Ельцин искренне хотел устроить паузу, подарить народу паузу в исторической жизни, которая была слишком страшна. Это было настолько поглощавшей его целью, что ему неинтересно было строить государство. Nation building было для него слишком мелкой целью. Он ведь в каком-то смысле религиозная фигура, хотя не слишком церковная. Это фигура, которую, наверное, предвидели такие люди, как Толстой. Она угадывается, так сказать, в толстовском религиозном анархизме. И не только. Но совершенно невозможно сказать, что вот, Борис Николаевич, вы знаете, вы тут кое-чего не доработали политически. Он не так видел свою задачу.
Он и останется таким. Действительно, два человека, Горбачев и Ельцин, оба являются такими политическими монстрами. Ни тот, ни другой не выводится из среды, в которой они росли. То, что делали и тот, и другой, по замаху явно шире тех представлений, которые у них были, и даже тех представлений, которые они могли почерпнуть из своего окружения. И эти две великих, но блестящих неудачи, я думаю, когда они будут обдуманы, войдут в фонд нашего опыта. Когда мы вернемся к анализу нашего опыта, а мы вынуждены будем к нему вернуться, потому что время путинское – это тоже важное для опыта время, но оно во многом политически потерянное. Ну и что вы считаете нас ждет дальше? Нет, что дальше вы хотите? Что мне, до какого года? На 21 век? Что надо сказать? О чем? Ну, вы сказали, что время Путина – это политически потерянное время. А что нас ждет дальше за понимаете, я горизонтом? скажу, Какие у вас это вот... ожидания от будущего России, от политического будущего, я имею в виду? Мгм. Я в политике в каком-то смысле 50 лет. И у меня выработалось такое окончательное, наверное, уже мнение, что у нас, у России колоссальный объем потенциального политического опыта, который несколько раз не был обработан. Опыт советского времени не был вскрыт и обработан, не был превращен в основу следующей государственности. Горбачевский, ельцинский. То есть мы накопили, как страна, как, может быть, нация, накопили огромный фонд, что ли, экспериментов со свободой, экспериментов со справедливостью, с ценностями. Это были очень серьезные эксперименты. О многих мы можем сказать сегодня, что лучше бы их не было, но они были. Они были, а значит, должны быть изучены. Они все еще не изучены. То есть государство, которое захочет быть регулярным, захочет быть государством действительно российской нации, политической нации, первым делом должно, так сказать, будет обработать этот опыт. Это задача не для чиновников, а для общества, и, строго говоря, она могла бы начаться уже сейчас. Но проблема нынешнего режима, что он подавляет само желание иметь будущее. Он чужд идеи будущего, в отличие от ельцинского. И поэтому, я думаю, мы скоро с ним расстанемся в той или иной форме. Но наша, так сказать, кульминация нашего политического опыта – это последние 30 лет. И это очень богатый опыт, его достаточно для того, чтобы построить демократическое народное государство. Это домашнее задание, к которому придется вернуться. Глеб Олегович, большое спасибо.